Ну, будем бачити. Я вообще мечтаю, что будет вот этот мой подопечный. Я ж э, был знаменитый в ах, изучал вату украинскую. Сегодня я о такому расскажу о Остапе Вишне и как они постраждали. Эти мудачьи. Типа их наши негодяи, историки разгадали, раз, расстрелянные поколения. Это все были уроды коммунисты, которые прославляли, продвигали радянскую власть, радянский режим здесь. Истребляли людей только в виде писанины. Я когда Остап Вишня может быть порядочным человеком. И негодяй, который писал такие произведения, как Самостина Дирка или Чухраинцы. Они он нас назвал Чухраинцы. Чухра. <coughs> негодяй кусок. Также читал много про Марину Алексеевну Угодынину. Это была знаменитая актриса в 50-х, любимица Сталина. И она, они все делали многие эти ладынины, но она спала с главным режиссером из фильма, и он ее снимал во всех фильмах. И фильмографию я читал там «Трактористка», «Свинарка и пастух». Вот это советское кино. И потом, когда она, ее муж влюбился в молодую девку, он поломал ее карьеру, и после этого она 40 лет не снималась в никаких фильмах. Читал про... также про Ах, Беллу Ахмадулина, была такая писательница, но она протестная была. Но они все были вот эти протестные, не из простых семей. Отец был Ахаты Валеевич Ахмадулин, он был... Э, второе лицо в Государственном таможенном комитете СССР. А мать была, как обычно, майор КГБ, Надежда Макаровна Лазарева. А дочка уже протестная, как и у я у папы к к КГБиста партийного. Так. Есть такое понятие модное, ну, правильно и все, и наши пропагандоны в истории сейчас рассказывают про расстрелянное в же, Возрождение, ну, расстреляли, получается, был такой дом писателей. Харьков же до 1934 года был, это столица Украины, по-моему, до 1934. И Сталина какая тема была? Утвердили проект, что будет дом, в котором будут все самые талантливые писатели УССР жить. И он же объявил украинизацию. Был, например, такой первый секретарь ЦК ВК... УССР Постышев, он препятствовал развитию украинского языка. На него его зам-скрипник написал докладную, что Постышев препятствует развитию украинского языка. Обязаны были даже по теории Фарион советские работники, даже которые только на русском говорили, сдавать экзамены на украинском языке. Остап Вышня этот период высмеивал насильственной украинизации. И чморил постоянно все украинство. При том, что но ну он был не Остап Вишня, он был, я забыл его фамилию, он полтовчанин, фамилия у него чуть по-другому была, этого Остапа Вишня. Про него тоже расскажу. И он, в общем, Сталин после что расстреляли по доносу Скрипника, а потом на Скрипника донесли, поднимались они на, по первому этажу, и чекисты уже позвонили, по вас идут и скрипник себе в рот выстрелил в кабинете. Ну, такая банальная история. И я же говорю, что Украину советское сделали сами украинцы, а не Москва. И из Москвы пришли уроженцы Украины. Начиная от Троцкого, Каменева и заканчивая там и т.д. и т.п. Дебенками. И красные отряды вели сюда украинцы. Ну, такого было життя. Не надо это все, все перекручивать. И получается, он сделал буквой С этот дом, дом слова назывался, и там поселились вот эти все э, лизоблюды, э, писатели весьма талантливые, весьма талантливые, которые прославляли советскую власть. И потом, когда на этот дом не хватало денег, Остап Вишня ездил на прием к Сталину, попросил денег, и из воспоминания Стапа Вишни ему прямо там дали деньги Сталину. Принесли мешки и отдали. Он привез их сюда, и на, это, на эти деньги застроили этот дом. Дом был шикарный, большие комнаты, был даже там солярий, где они загорали, с душевой. Ну, по тем временам... И они прославляли этот СССР, писали книги о том, что советская власть самая прекрасная, возвращайтесь домой. Многие дурачки, такие как Юрий Тютюник, поехали обратно домой, либо Грушевский. И потом же их начали всех чикать. ЦК Цика цикают, а ЧК чика чикают. И вот эти все хаудеи, которые прославляли советский режим, украинские, они все потом были казнены, расстреляны, либо на этапах выжили, чудом, как Остап Вишня. Про него тоже расскажу. Среди убитых были Микола Хвалевы, Лес Курбас, театральный режиссер, очень талантливый, Микола Кулиш, Валериан Педмогильный, по-моему, у Остапа была фамилия Губенко. Григорій Косинко, Михайло Семенко, Майкл Йоганес. Майкл Йоганнес это був талантливий чудак. По мамі он українець, по папе он був німець э, з Лівонії. Он мог читав книгу за день і вивчав язык за 1-2 дня. Язык новый. Майкл Йоганес. Писав про советскую власть, аж до сирачки. Отрицали голодомор, нічого не було, все хорошо. Ну і по них потом пришли. Поэтому не будьте этими членососами и а, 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 анусализателями. Анусинг это говно. Только если это только в личных целях, когда один на один. Ваша любимая и вы. Все. А всем подряд не надо вылизывать. Олесе Досвитный, Евген Плюжник, Антин Крушельницкий. Писатель, публицист, государственный культурный деятель. Антин Крушельницкий. Жил во Львове, проникся идеями марксизма. Семья была зажиточная. Дети были врачи. За марксизм он получил там маленький срок, полгода в Польше. И он во Львове распродал все свое имущество, приехал со своими всеми пожитками, со всей семьей сюда. Сказал, я буду жить в Харькове. Его арестовали, и всех членов семьи, до детей всех расстреляли, как обычно. Андин Крушельницкий поверил советской власти. Но у же рассказывают, что эта элита была там эпохи возрождения Украины. Никакой не элиты не были. Это были обычные гауляйтеры литературного жанра. Все. Слово это намного сильнее, чем даже Маузер. Слово намного сильнее. Это идеология. Иван Багряный, он позже бежал, эмигрировал. Володимир Світзинський, Михайло Бойчук, художник, Иван Днепровский, Гнат Михайличенко, Олекса Влиско, Микола Зеров, Василь Иван Блакитний и Дмитро Фалькивский. Там вроде бы сняли фильм слово. Я его не смотрел, сегодня буду смотреть обязательно по этой теме. И Сталин же, видите, какой был Иуда? Он выдал им деньги. Они достроили, начали жить, чуть расслабились, а потом он их всех в одном месте собирал, очень удачно. Они, и у них была такая тема, что он... <coughs> когда они поняли, что им уже капзда а там еще был один дом типа ученых, туда часто ездили расстреливать. И они сидели ночью, ждали, чтобы этот э, воронок, как шахе тут вот мы ждем, чтобы мимо дома нашего пролетел, не в нас. А я говорю, чтобы их сбивали, чтобы не было такого, что они в нас, то ну, пусть дальше летит. Я же галичанам сочувствую. И получается, они ждали, чтобы воронок переехал мимо их дома. И когда воронок мимо их дома проезжал, они расслаблялись. И многие публицисты понимали, что сегодня-завтра за ней придут, они уже спали одетыми. Мы говорит нам, ну, например, я не помню, кто Багряный вспоминал, что мне неудобно было бы, если бы меня арестовали, я был в одних трусах. Одетым спал. Вот такая жизнь была. Вот такой Советский Союз, о котором грустит Путин. И получается, а среди Кучинецких, кто поверил папе и приехал в СССР, была дочь Владимира, Иван, Богдан, Тарас и Остап. Всех расстреляли. А расстреливали их вот этот Желтневый палац в центре Киева. Я считаю, что центр города Киева, административное здание это с украинской крови. Там все в кровище. Вы должны понимать, что это здание с отрицательной энергетикой. И в жертвенном палаце, вот этого половину дома, этого э, списателя, расстреляли именно в этом палаце. А что там расстреливали? Человек приезжал в центр города, как бы на допрос, на расслабоне. И больше никогда не выходил. Так делала потом венгерская КГБ, когда были вот эти 50-е годы они, ну, там было репрессировано почти 500 тысяч венгров, и у них тоже такая была фишка. Ты приходил, типа, в центральное здание в центре Будапешта на допрос, и тебя валили в подвале. Иногда ты даже из подвала, с вот этих окон по подвальных видел людей, гуляющих в центре Будапешта, но ну, тебе пускали пулю в лоб. Так это работало. И долго не знали, что в этом же в Дневном Палаце такое происходит. Там, где сидит Зеленский, в подвале убивали людей. Это было главка Киевского военного округа. Там Жуков сидел. Кабмин, сейчас там, где сидит этот Шмыгаль, это было Центральное управление НКВД УССР. Там тоже в подвалах все в крови. Все в крови. А Свенцем Центр Киева это Свенцем. Эти здания вообще нужно сносить просто. Они с кровавая история невин, невиновно убиенных людей. Кульминация репрессий расстрельного возражения стала 3 ноября 1937 года, когда решением особой тройки НКВД по Ленинградской области, кстати, там руководителем был тоже украинец, в Сандармохе, Сандармох это вот это раскопки, по которым сейчас россиян винтят историков, говорят, что они там типа с детьми, ну их на 15 лет садят. А Сандер Мохам возглавлял Украине тоже расстрелянные строители. Я читал про него книгу. 116. 1116 человек. С формулировкой осуждены за националистическое шпионскую террористическую деятельность на Украине. Остап Вишня писал, что мы ну, высмеивал Украинство, да, самостійно дырка. Даже будучи на этапах, он был этапирован. ему заменили расстрел десяткой. Ну, в течение 10 лет должны были расстрелять. Но так как началась Вторая война Великой его не успели расстрелять. Да. Там, получается, по Остапе Вишне он был... Он начинал свою деятельность как врач-фельдшер в УНР, мобилизация была. Два года воевал в армии УНР, был начальником подвижного состава, по оперировал военных. Его потом попал в плен большевикам, там стал большевиком активным и пошло-поехало. Потом он прославлял Сталина до 1937 года. Лагеря дали сначала смертный, брата его расстреляли, ну, это как обычно. Жена через Максима Горького, он лично знал Максима Горького, добилась того, что она начала жить рядом на пос... Об были жены, да? со Стапа Вишней, чтобы видеться с ним. Он получил там тяжелую язву и работал фельдшером на поселениях. Его не расстреляли, потому что фельдшеры нужны были. Надо было кого-то ремонтировать. Ну, потому что без врача никак. Вот так этот петля устав вишня. Так он, будучи на поселениях, там, на этапах уже, уже брат убитый, писал самостейная дырка, смеялся с украинской самостийностью. И вот этом соне, так называемом, их всех, кого не расстреляли в центре Киева, расстреляли потом в этом соне. Это были вот это Антон Богдан Остап Крушельницкий, Лес Курбас, Николай Кулиш, Матвей Яворский, Владимир Чеховский, Валериан Подмогильный, Павел Филиппович, Валериан Полищук, Клим Полищук, Григорий Эпик, Мирослав Ирчан, Марк Вороной, Михаил Казарис, Алекса Срисаренко, Михаил Яловой. Да. Не, тем, не тем лизали. Как говорил Брежнев, я срать не могу. А доктор говорит, они вам залезали его. Два слова хочу сказать. Был такой знаменитый аэродром и база, там где испытывали ракеты ФАУ. ФАУ-1, ФАУ-2. Это было, если смотреть на нынешнюю Германию, возле Любика, наверху, на самом море. И там был специальный концлагерь, куда привезли военнопленных советских. Они многие, кстати, в плену пытались купить документы, подделать чтобы в учетной карточке описалась фамилия украинская, потому что украинцев немцы расстреливали в последнюю очередь. И они были многие русские этнические. Это был знаменитый побег группы Девятаева на Хенкеле 111, 8 февраля 1945 года, из концлагеря на при полигоне Пенемюнде, остров Узедом. Они разработали этот побег, нашли чудака с караула, который был социалистом, но был мобилизирован, немец, он им сочувствовал. Он им помог сделать заточку. В общем, в этот день, когда они принимают решение угнать Хенкель, Коля от одного караульного, это был как раз обед, а они были отряжены, типа, проводить регламенты работы на аэродроме. Они какое-то там часть оборудования, которое было связано с испытаниями бомбы, закинули в самолет, а он не рабочий. Они побежали до другого самолета, а он без аккумулятора. Они одевают окровавленную форму убитого, и типа, в немецкой форме они находят на соседнем самолете, снимают аккумулятор, приносят, заводятся. И, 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 ну, набирает скорость, а он не знал, новый самолет этот Хенкель был, где переключать штурвал, чтобы можно на себя потянуть. И, в общем, вылетают с этой э, полосы взлетной, по траве едут, но не разбиваются. Потом в стрессе узнают, где снять штопор, разворачивают самолет, уже немцы выходят на взлетную полосу, ну понятно, что их надо захватывать. И все-таки взлетают. Долетают до советской линии ЛБС на 8 километров высадятся садятся в поле, там, ну, не разбиваются, выживают. Это Девятаев, они все идут на лагерь, на спецрежим Смершевский. В лагере у Девятаева идут допросы, и к нему приезжает инженер Сергеев, это был Королев, к которому он обрисовывает чертежи, как где что взлетает, где что летает. И Девятаева от этой группы отделяют. Их убежало, там, 10, по-моему, человек. А всех остальных, они, Соколов, Кутергин, Урбанович, Сердюков, Олейников, Адамов и Немченко, их сразу зачисляют в штрафбат в роту 777-го стрелкового полка. И при... на речке Одер, когда они форсировали возле города Фалькенберг, они все погибают. Там два или три человека остались ранены. Вот так это... Если бы были в концлагере, может быть, еще остались живы. А так убежали из концлагеря, их быстро поощрили. Так там даже, по-моему, Немченко, он вообще был одноглазый. Ну, с одним глазом ему выковали в концлагере. И одноглазого отправили в штурм. Да. Вот такой был добрый советский режим. Так... Из вот этих всех, кто бежал э, в, с тяжелыми ранениями, э, живыми остались только четверо. Адамов и трое офицеров. Девятаев, которого э, потом наградили в 50-х годах, когда умер Сталин, героем Советского Союза. При Сталине, кто сидел в концлагерях, награждать нельзя было. Это были предатели. И он ездил, э, водил по ракетам эти... Корабли по морю. Девятаев, Кривоног и Емес. Да. Ну, а так, в принципе, все. Я думаю, я вам много очень интересного рассказал. Вот уникальная история Остапа Вишни, да, начинал как фельдшер, это какой-то, что сейчас призывает сдаться Россия, парамедиков возглавляет. Друзенко. Говорит, ну сдайтесь, вам что, не трудно, ну сдаться. Ну, пожалуйста, ну сдайтесь. Бо мы потеряем еще больше земли. И потом он стал из легендарного фельдшера, который ну, госпиталями УНР заведовал. Стал знаменитым пропагандистом, юморески писал. И это писался, что всю семью почти расстреляли. А он, будучи даже в концлагерях, писал, что мы чухраинцы и самостийная дирка. Да. И высмеивал украинизацию. Ну, такие у нас были народные писатели. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Обязательно сегодня посмотрю фильм этот, про этот дом писателей. Да, дописались они.